Как было много тех героев, чьи неизвестны имена, навеки взяла собою с утра неведанным война. Они сражали беззаветно, патрон в следе берегли, их имена приносят ветром, печальным ветром той войны. Порой слышен на поле бой, через десятки минных лет. Прикрой меня, прикрой, Коля! Вспыхнет вдруг ракеты свет, а Коля в этом тихом поле лежит, не стань никогда. Лишь горький ветер нам порою напомнит страшные года. Сегодня мало кто заплачет, придя к могилам той вины. Но это все-таки не значит, что позабыли Колю мы помним это Коле. Осталась в памяти война, и русское родное поле приносит ветром имена.